На нас напали русские. Простите, но без меня я не буду сражаться с русскими. Их не смогли одолеть ни Гитлер, ни Наполеон. Думаете, мы их одолеем? Убавьте самооценку. Когда русские нас увидят, они просто сами свалят. Это вряд ли. У них психика расшатана машинами АвтоВАЗа и российскими комедиями, их ничем не напугать. Но мы же люди со сверхспособностями. А они что, нет? А вот хрен вам! Да после одной рюмки водки каждый русский превратится в сверхчеловека. А у нас еще имеется сверхтехнология. Они изолентой. Способны построить ядерный реактор. Тогда скажи, что нам делать? Там не армия, а всего лишь группа пьяных русских. Так что просто переждем, отрезвеют и сами уйдут. Пьяные русские — это самые страшные существа. Такие же пьяные туристы и оккупировали Турцию. Их не остановишь ни камнями бесконечности, ни криптонитом.